своей работе, к своей зарплате, зарабатывали бы еще $500 в месяц. Est-ce qu'il y a des choses que vous pourriez faire? Да, были бы какие-то вещи, которые бы вы могли сделать. Que vous voulez faire et que vous Что ne pouvez вы pas, mais si хотите. vous gagnez 500 Но не dollars de можете. plus par mois, il y a certaines choses que vous pouvez faire. que Но vous если avez бы вы envie de faire. зарабатывали на $500 больше в месяц, то вы бы их сделали. Позволили Oui. себе. Il y a des gens qui savent ce такое? qu'ils feraient avec 500 dollars de plus par mois. Есть такие люди здесь, которые знают, что бы они делали с этими $500 каждый месяц. Ok. 1000 dollars de plus par mois. А 1000 2000 долларов, dollars de plus par mois. 2000 Я уверен, что долларов. много из вас, если вы зарабатываете 2000 долларов или больше, месяца, вы уже, это не дополнительно, вы уже бай-бай вашей работе, вы здесь на 100%, что это развивать, да? Mais c'est juste, j'essaie de vous faire un lien entre, entre les choses que vous aimeriez avoir et que vous ne pouvez pas aujourd'hui, et que vous pourriez faire si vous trouvez le moyen de gagner 500 dollars, 1000 dollars, 2000 dollars de plus. Которые вы хотите, но не можете сегодня, да, и что бы вы делали, да, как бы вы использовали, если бы зарабатывали эти 500 или 1000 или 2000 долларов больше в месяц. Что бы тогда было с вами, с вашей жизнью? Comprenez bien, Поймите правильно. Jeunesse et l'industrie du network, и индустрия сетевого маркетинга c'est fait pour soutenir сделаны, les gens en чтобы part-time. поддерживать людей на частичной занятости. On ne dit pas à quelqu'un, oui, tu viens ici, Мы не говорим кому-то, да, tu dois te mettre à 100%. бросай все свою работу, приходи сюда на 100%. Simon m'avait démarré comme ça il y a 26 ans en Если arrière, бы меня подписывали вот так 26 лет назад, j'aurais jamais démarré. я бы никогда не пришел Parce и que не je подписался. comprenais pas trop. Я особо не разбирался, не понимал. J'ai vu qu'il y avait quelque chose, Я увидел, что что-то там в этом есть. mais de là à dire je laisse mon travail, je passe à 100%. Но чтобы сказать, да, я сразу брошу всю Non. свою работу и приду сюда на 100%, нет. Et la beauté et la force, И та прекрасная сторона, Ce и business, сильная сторона этого бизнеса c'est que tu peux le в démarrer том, что ты можешь его en начать complément de ton travail. как дополнение к твоей работе. Et je vous dis des choses très sérieuses, Я hein, вам messieurs, говорю dames, hein. очень серьезные вещи, дамы и господа. Même si j'ai le sourire, c'est très sérieux. Даже если говорю с улыбкой, это все очень серьезно. À part-time, На alors d'abord, частичной- question. Да, вот вопрос такой сначала. Est-ce que vous connaissez des gens, ou peut-être parmi Знаете vous, hein, ли parmi вы vous-même, таких людей, может быть, также и вы сами, qui font 2 ou 3 travails en même temps которые работают на 2-3 работах pour gagner plus одновременно, d'argent, quoi. чтобы заработать больше денег? Vous connaissez des gens comme ça? Вы знаете таких людей? Ok, il y en a beaucoup. Много таких. Alors écoutez bien ça, Послушайте это que внимательно. ça reste dans un coin de votre esprit. Пусть это остается где-то там, в уголке у вас, вашего мозга. À part-time, На частичной ce занятости. qui est intelligent de faire, Умный ход, грамотный c'est ход. pas trouver un deuxième travail, Это не искать себе вторую работу, un troisième travail. третью работу. Parce que Потому ça что ne fait que это doubler ou tripler les Только mêmes удвоить limitations que vous или avez déjà утроить. avec votre premier travail et votre premier salaire. те же самые ограничения, какие у вас есть уже с первой работой, с вашей с первой зарплатой. Ce qui est intelligent de faire à part-time, Грамотный поступок, умный поступок, если вы хотите на частичной занятости зарабатывать, c'est créer son business. это создать свой бизнес. Il faut à part-time se former, На devenir, частичной apprendre à devenir занятости entrepreneur et développer un учиться business становиться à part-time предпринимателем. Развивать бизнес на частичной qui te занятости. permet de gagner de l'argent tout de suite, Это позволяет тебе зарабатывать деньги сразу же, d'apprendre un nouveau métier научиться новой профессии, et de te permettre d'avoir un Et- business évolutif qui n'a pas de limite. иметь эволюционный бизнес, который не имеет границ. Et à un moment donné, И в определенный момент, quand tu le décides, когда ты решишь, si tu le décides, если ты решишь, hop, tu passes à 100% et tu fais que ton business parce que tu l'as fait на monter, 100%. tu l'as fait monter à un certain niveau, И начинаешь заниматься уже только своим бизнесом, потому что ты его поднял на определенный et уровень. tu dis ok maintenant je peux passer à 100%. И говоришь, ну вот теперь я могу на 100% переходить. Moi j'ai fait comme ça pendant 1 an et demi. Я так делал в течение 1,5 лет. D'accord. Donc voilà, imaginez, Вот представьте, ça vous fait un peu rêver, вас это немножко J'espère. заставляет J'espère. мечтать, ну я надеюсь. mais c'est pour vous connecter Но это чтобы вас подключить à ce qui est possible ici. к тому, что возможно. здесь. Imaginez Представьте себе, si vous gagnez если вы en un зарабатываете mois за 1 месяц ce que vous gagnez aujourd'hui en un an. то, что вы зарабатываете сегодня за год. Каждый месяц. Вот если бы так было каждый месяц, Est-ce que votre vie elle changerait un peu? изменилась бы немножко ваша жизнь или нет? Да, нет? Да, конечно. Ok. Voilà, c'est ça que Вот. je veux vous faire toucher du doigt. Вот это вот я хотел бы вам показать, подчеркнуть. Alors, beaucoup de gens Много людей veulent ce genre de choses. хотят такого рода вещи. D'accord?
Beaucoup de gens aimeraient ne plus Много. avoir patron, Многие хотели бы не иметь начальника, être son propre patron, быть être самому libre. себе хозяином, самому себе начальником, быть свободным. Глупый вопрос, moi j'aime Qui voudrait ne pas avoir de patron, être libre, travailler pour soi-même? Может, глупый Ой. вопрос задам. Кто бы хотел быть свободным? Да, чтобы не было над ним начальника, хозяина, работать на себя, сам себе хозяин. En général, Обычно, on veut tous ça. мы все этого хотим. Ceux qui ne veulent pas gagner plus, Те, qui ne кто veulent не pas être хотят libres, зарабатывать больше, те, кто не хотят быть свободны. sont des créatures très rares sur notre planète. Это очень-очень редкие создания на нашей планете. D'accord? Mais il y en a. Ну, такие бывают. Le frein, Тормоз, c'est que la plupart des gens, et c'était Что? comme ça pour moi avant, что большинство людей, это так же было для меня когда-то, pensent que c'est pas accessible pour eux. думают, большинство людей, что это им недоступно, невозможно Je для suis pas них. entrepreneur, Они говорят, я не je sais предприниматель, pas comment faire, я не знаю, как это делать. je suis seul. Я один. En traditionnel, В il традиционном faut investir бизнесе beaucoup d'argent надо вкладывать много денег. et И les effets de levier sont petits, sont Эффекты limités en général. рычага обычно ограничены, они маленькие. Sauf si tu crées, je sais pas, Apple ou Ты создаешь такую компанию, как Apple, Facebook ou или quelque chose. Facebook, или что-то там. Et donc, c'est Значит, ce qui freine la plupart des gens. это то, что тормозит большинство людей. Parce qu'on pense Потому что мы думаем, que c'est pas pour nous, c'est pas что possible это pour nous. не для нас. Что для нас это Et невозможно. vous savez ce qui se passe? И вы знаете, что происходит? Et je vivais comme ça, c'est vrai, il y a longtemps, mais je vivais Я comme ça aussi avant. так тоже жил. Конечно, это было очень давно, но я тоже так жил. Nos rêves, Наши мечты, nos envies, etc., наши желания там и так далее, on les adapte мы их адаптируем à la taille de notre к portefeuille. величине нашего кошелька. Donc ça se réduit. Это значит снижается, Notre style de vie, notre сжимается. qualité de vie, nos Наш rêves, стиль on les жизни, adapte à la taille de, качество de жизни, ce qu'on gagne. наши мечты, мы все это адаптируем к тому, что мы зарабатываем. Mais si on veut changer Non. quelque chose dans notre Если futur, мы améliorer хотим quelque chose pour nous et менять notre famille, что-то в нашем будущем, что-то улучшать для нас, для нашей семьи, il faut trouver le moyen de faire надо найти способ делать это, l'inverse. делать наоборот. C'est-à-dire То есть adapter, pouvoir адаптировать, faire grandir notre portefeuille увеличивать наш кошелек à la taille к размерам de ce qu'on veut, того, чего мы хотим. de nos rêves, pour employer Наши un grand mot commun. мечты, если мы будем употреблять такое громкое слово. D'accord? Alors, je vais partager avec vous certaines informations pour vous Я faire поделюсь с вами сейчас определенной информацией, comprendre, чтобы дать prendre понять, conscience, чтобы вы осознали, pourquoi avec le network, почему с сетевым et маркетингом pourquoi avec jeunesse, и почему с Jeunesse ça vous permet, ou ça permet à это n'importe quelle позволяет personne, вам и позволяет любому человеку de pouvoir exprimer выразить son potentiel. свой потенциал, раскрыть свой потенциал. Il n'y a pas de gens sans potentiel, hein. Нет людей без потенциала. Ça n'existe pas. Так не бывает. Et de vous montrer aussi И показать вам также, que l'on a accès, что у нас есть доступ grâce à благодаря cette plateforme, ce business этой model, платформе, этой бизнес-модели, à la ressource qui est la plus доступ grande к valeur источнику, который à notre époque. представляет из себя самую большую ценность в наше время. Parce que les deux trucs qui font douter les gens dans, Parce que dans leur vie, qui les empêchent Который заставляет людей de faire des сомневаться, changements, тормозят, мешает им совершать ou перемены, de devenir entrepreneur, мешает становиться c'est предпринимателями. qu'ils se disent j'ai pas le Это то, potentiel что они себе говорят. У меня нет потенциала. et j'ai pas les ressources. Или у меня нет ресурсов. Et je veux vous montrer И я хочу вам показать un autre aspect de ça, другой аспект pour этого. vous faire comprendre que vous avez le Чтобы вы potentiel, поняли, что у вас есть потенциал. pas moins que moi, pas moins que n'importe qui, Не меньше, чем у любого другого. et que vous avez И accès что у вас есть доступ aux ressources к ресурсам, créatrices de richesse. создающим богатство. D'accord? N'oubliez pas, hein, je suis pas un petit jeune de 20 ans qui raconte des conneries. Hein. Не забывайте, я не какой-то там мальчишка, да, 20-летний, который всякие глупости рассказывает. Ok, j'ai 54 ans, je suis dans 26 ans dans cette Мне industrie. 54 года, и я уже 26 лет в этой J'ai eu индустрии. ma propre compagnie de network У marketing меня была моя собственная компания сетевого avec mon маркетинга associé que vous avez vu, с Eric моим Claire, vous avez vu sur партнером la vidéo. D'accord? Эриком Клером, которого вы видели на видео. Qu'on a développé pendant 7 ans, Мы развивали эту компанию нашу в течение 7 лет qu'on a décidé и de fermer решили ее закрыть, pour, on va dire, чтобы la faire rejoindre jeunesse объединить ее, ввести ее в Jeunesse 3 ans en arrière. 3 года назад.
Parce que le projet jeunesse, Потому что проект Jeunesse en 26 ans de carrière, за 26 лет карьеры, il n'y a jamais eu une compagnie comme ça. да, никогда не было и такой другой компании. D'accord? Donc, Так вот. prenez au sérieux ce que je partage avec vous. Принимайте всерьез то, чем я делюсь с вами. La différence entre vous et moi, c'est que j'étais Là, dans une c'est réunion между comme вами ça и il y a мной. 26 ans en arrière. Это то, что... Pardon. La différence entre vous et moi, c'est que moi j'étais dans une réunion comme ça, mais c'était il y a Разница 26 между ans en вами и arrière. мной, что я был на таком собрании, как вы сейчас, но для меня это было 26 лет назад. Et c'était pas moderne comme И aujourd'hui. это не было таким современным, как сегодня. Il n'y avait pas Internet, il Не n'y avait было pas, il y avait pas интернета. jeunesse bien sûr, Не было Jeunesse, конечно же. mais j'étais dans la salle. Но я тоже был в зале. Et il y avait des gens qui écoutaient les Были mêmes choses que люди, moi, которые сидели и слушали те же самые вещи, что слышал et il y en я. avait qui se disaient, И были такие, которые говорили: je te зафигня. D'accord? Et d'autres qui, comme moi, а другие, такие же, как я. j'avais pas tout compris, hein, mais Я не все j'ai понял compris тогда. réseau, Но я понял. Сеть, plan marketing, план маркетинга, développement personnel, личностное развитие, pas de limite, нет границ, waouh, вау, investissement accessible, инвестиции доступные. bam, et j'ai démarré. И я вошел, я включился. Slava Bog. Slava Bog, ça a changé complètement le cours de ma vie. Это полностью изменило течение моей жизни. Alors, следующий slide. Ouh, c'est tout petit là. Ok, j'explique. Мелко очень. J'explique. Vous Я savez, объясню. quand on parle de potentiel, de Когда мы ressources, говорим о потенциале, о ресурсах, il y a une formule très simple qui Есть permet de faire l'estimation очень du простая potentiel de формула. richesse d'une personne. которая позволяет посчитать потенциал богатства человека. Messieurs, dames, vous n'êtes pas contre si j'enlève ma veste? Дамы и господа, вы не против, если я сниму свой пиджак? Jacques faisait là. Il y a Gavaliou, il y a Dvigal, là. Только пиджак. Voilà. Comme ça. Donc, la formule est la suivante. Формула, она такая. Les ressources de valeur Ценные ресурсы, auxquelles la personne a accès. к которым человек имеет доступ. Ressources de valeur Ценные ресурсы, à laquelle la personne a accès. к которым человек имеет доступ. D'accord? Multipliées Умноженные par la technologie personnelle. на личные Ça veut технологии. dire quoi? Что это такое? Par tes compétences personnelles, Это твоя личная компетентность, твои навыки, qui te permet d'exploiter ces ressources de valeur. которые D'accord? позволяют тебе использовать эти ценные ресурсы. D'accord? C'est une formule simple. Это такая простая формула. Следующий, пожалуйста. Следующий слайд. Alors, il y a une époque, Было время, on pouvait faire l'estimation du potentiel de richesse d'une personne par rapport à la quantité de têtes de bétail qu'il possédait. можно было расценивать потенциал богатства человека, опираясь на то количество скота, которым он обладал. D'accord? Next. Следующий слайд. À une autre époque, В другие времена, aujourd'hui encore, hein, и сегодня еще, on pouvait faire l'estimation du potentiel de Можно richesse d'une было personne par rapport aux расценить quantités de terre qu'il possède. потенциал богатства человека, опираясь на количество земель, которыми он обладает. Next. À une Следующий. autre époque, aujourd'hui encore aussi, Другие времена, и сегодня тоже еще par это rapport à la так. quantité d'or à laquelle il peut avoir accès. Это отталкивается от количества золота, которым он обладает. La quantité de diamants. Количество бриллиантов, которыми он обладает. Là, tu restes sur celui-là. Non, non, Останься. regarde. Не, вернись. Pétrole. Нефть. Ok. Et ça, c'est des choses qui existent encore Это aujourd'hui. те d'accord? вещи, которые еще сегодня существуют. Mais vous allez voir, il y a autre chose. Но вы увидите, сегодня есть другое. Et avec ça, je vais vous faire un exemple parce que С этим я хочу c'est un дать peu une métaphore, вам mais c'est clair. один пример. Это метафора, но это абсолютно ясно. Imaginez, Представьте, vous avez un terrain вот у вас есть участок земли, à vous. ваш. Et dans ce terrain, И в этой земле il y a du pétrole. есть нефть. Plein. Полно нефти. Mais vous ne le savez pas. Но вы об этом не знаете. Qu'est-ce qui se passe? Что произойдет? Ничего. Посадим сад. Ничего. Ничего. Ok? Tu sais pas que Ты tu as, не знаешь, Сейчас что у у тебя потенциал. есть, что у тебя есть этот потенциал. donc tu en fais rien. Значит, ты ничего с ним не Ça veut сделаешь. pas dire que tu n'as pas de potentiel. Это не значит, что у тебя нет C'est-à-dire потенциала. que tu le sais pas. Это значит, что ты о нем не знаешь. Donc tu l'exploites pas. Значит, ты не используешь. Maintenant, si tu sais qu'il y a du Теперь, pétrole, если ты знаешь, что там есть нефть, mais tu n'as pas но у тебя нет la technologie, технологий, les outils, нет инструментов, les compétences,
компетентность etc. pour pouvoir и так l'exploiter. далее, чтобы ты мог это использовать. Qu'est-ce qui se passe? Что произойдет? Rien. Ничего. Tant que tu ne trouves pas le moyen d'exploiter Пока ты не найдешь способ, как cette ressource de раскрыть valeur que этот tu as. потенциал, да, этот ресурс ценный, который у тебя есть, как его использовать. Maintenant, vous allez mieux comprendre pourquoi je dis ça. Теперь вы лучше поймете, почему я это говорю. Aujourd'hui, Сегодня quelle est la ressource qui a la Какой plus grande valeur que ресурс toutes les autres qu'on a vues? ценится превыше всех других, из всех, которые мы видели. Следующий. Les gens. Люди. Exactement. Люди. Aujourd'hui, si vous regardez Сегодня, если вы посмотрите les géants на de notre гигантов monde, нашего мира, en business, d'accord? Business. Entreprise, business, предпринимательство, бизнес, Facebook, Facebook, Alibaba, Alibaba, Google, Google, eBay, eBay, Apple, Apple, etc. Tout, Amazon, Amazon. d'accord? Tout ça, c'est lié aux gens, Все это связано с людьми, et à la quantité de gens с количеством людей, qui peuvent toucher, qui peuvent intéresser par ce qu'ils proposent. которых они могут привлечь, заинтересовать тем, что они предлагают. Ça veut dire qu'aujourd'hui, les gens, То есть сегодня люди, c'est-à-dire le nombre de gens количество que людей, tu peux toucher, которых ты можешь охватывать, привлекать. le nombre de gens que tu peux Количество людей, directement ou indirectement которых ты можешь напрямую, avoir accès, d'accord? к которым ты можешь иметь доступ прямой или косвенный. Ça, c'est le pétrole Это d'aujourd'hui, нефть сегодняшнего дня et dans le bon sens du terme, и в хорошем смысле слова. d'accord? Et maintenant, je vais vous montrer pourquoi Я вам покажу, почему savoir ça, уметь вот ça это peut changer complètement votre vie si vous Это может comprenez полностью изменить вашу жизнь, là où j'en arrive. если вы поймете, к чему я веду. Quand j'ai démarré dans le network il y Когда a я 26 пришел ans, в сетевой маркетинг 26 лет назад, il y avait une statistique, была статистика 26 ans en arrière. 26 лет Il назад. n'y avait pas Internet, Не было pas les интернета, réseaux sociaux. не было социальных Donc сетей. aujourd'hui, cette statistique, elle a explosé. Сегодня эта статистика, она еще больше возросла. C'était quoi? Какая была? 26 ans en arrière, on disait 26 лет назад говорили, une personne qui a plus de 16 ans человек старше 16 лет, connaît au moins 500 Знает. personnes. по меньшей мере 500 человек. У него 500 знакомых. D'accord? Aujourd'hui, Сегодня. combien vous avez de contacts dans votre smartphone? Сколько у вас контактов в вашем смартфоне? Facebook, Facebook. etc. etc. Donc, И так далее, и так далее. aujourd'hui, il n'y a plus de problème pour Сегодня больше нет проблем, avoir des contacts, être connecté. чтобы иметь D'accord? контакты Mais- да, с людьми. Je vais rester un peu pessimiste Но я буду немножко пессимистом, pour avancer et faire voir чтобы продвинуться и le, чтобы le показать potentiel de ce que je partage avec vous. потенциал того, что я вам объясняю. Imaginez Представьте, que vous connaissez entre 500 et 1000 personnes, вы знаете от comme c'était 500 la до statistique 1000 il y a людей. déjà 26 ans. Ну, так же, как была статистика еще аж 26 лет назад. D'accord? Donc vous avez accès Значит, у вас есть доступ à entre 500 et 1000 personnes. Vous pouvez contacter. D'accord? где-то от 500 до 1000 человек, с Вы которыми вы можете контактировать. Chacune de ces personnes Каждый из этих людей connaît 500 à 1000 personnes. знает тоже 500 1000 человек. Chacune de ces personnes И каждый из тех людей, a accès à 500 тоже 000 personnes. у них доступ от 500 до 1000 человек у каждого. Chacune de ces personnes И каждый из этих людей a accès à 500 000 personnes. доступ тоже имеет от 500 до 1000 человек. Et так далее, et так далее. Avec ça, С этим ça veut dire que chaque personne, Это chacun de nous, каждый из нас, каждый человек, on a accès, vous avez у accès каждого из нас, у каждого из вас есть directement доступ, et indirectement прямой доступ и косвенный à des dizaines de milliers de personnes. десяткам тысяч человек. Le pétrole d'aujourd'hui. Это нефть сегодняшнего Et дня. l'autre question qui vient, И другой вопрос всплывает. ok, je suis prof de judo, Я тренер по дзюдо, il y a Bougalter, je suis caissière, je suis chauffeur, je я suis кассир, я prof de sport, шофер, je я suis учитель спорта, dentiste, je suis, je sais pas, я там зубной врач, je я sais не pas, знаю кто, c'est не quoi les важно. métiers qu'il y a, qui sont Какие représentés ici, quel métier? Профессии. Какие у вас профессии? Назовитесь. Скажите свою профессию мне, у нас в зале кто? Architecte, ok. Архитектор. La plupart des métiers que la plupart des gens Большинство font, профессий, d'accord? которые у большинства людей есть. Voilà. Très bien. Je suis prof de judo, Вот je хорошо, suis я тренер comptable ou... по bon. дзюдо, я бухгалтер. Qu'est-ce que je fais Что мне делать avec ce pétrole, с этой нефтью, entre guillemets? в кавычках? J'ai quoi à leur proposer? Что я могу им предложить? Venir faire des cours de judo?
Пойти на тренировки по дзюдо? Comment je peux exploiter ce Как potentiel я que j'ai? могу использовать этот потенциал? J'ai quoi à leur proposer? Что я могу им предложить? J'ai quoi de valeur qui peut les Что мне intéresser, qu'ils peuvent ценного? aussi faire? Да? Что я могу предложить и чем они тоже могут заниматься? Donc c'est le fameux exemple. J'ai Это тот pétrole, самый пример. j'ai pétrole sous mon terrain, mais Вот je у ne sais меня pas. в земле есть нефть, но я об этом не знаю. Et mes amis, le network И, marketing друзья мои, сетевой маркетинг donne la possibilité à chacun de nous дает возможность каждому из вас de se connecter à cette подключиться ressource de grande valeur к ценному ресурсу et de pouvoir en faire quelque chose, и сделать что-то с этим. d'avoir quelque chose de valeur à leur proposer qui peuvent aussi Что-то profiter ценное им autant предложить. que vous, ni moins ni plus. И это даст им те же шансы, что и вам, не меньше, не больше. Столько же. Le network marketing Сетевой маркетинг et jeunesse, и Jeunesse, c'est pas, je sais pas quelle image vous pouvez peut-être avoir dans я не votre знаю, tête. какой у вас может быть картинка в голове. Hein, c'est les sacs Представление. avec plein de produits, on va vendre des produits. Это может какая-то, вы представьте себе мешок, где куча продукции навалена, и нужно идти с ними продавать Je sais все. pas, est-ce que je ressemble Я не знаю, я похож à quelqu'un qui va avec des sacs et qui va dans la rue vendre des на produits? человека, который ходит с мешком продукции и продает по улицам. Et j'ai jamais fait ça. Я никогда этого не делал. Et même pas quand j'ai démarré. И даже тогда, когда я только-только подписался, включился. C'est pas ça le network. Не это сетевой маркетинг. Le network marketing Сетевой маркетинг donne la possibilité дает возможность à la personne lambda рядовому человеку de pouvoir avoir accès aux deux иметь доступ leviers к двум les рычагам, plus importants Самым créateurs de важным. richesse. создающим богатство, достаток. Trouver le moyen Найти способ d'apporter quelque chose de valeur, давать что-то ценное, нужное, produit, opportunité, продукцию или возможности, formation обучение au plus grand nombre de gens. как можно большему количеству людей. Et le deuxième levier, И второй рычаг pouvoir aider le plus grand nombre de gens помочь как можно большему числу людей à gagner de l'argent. заработать деньги. Deux leviers créateurs de richesse. Вот эти два рычага создают достаток, создают богатство. Et c'est ça que le network et que Jeunesse nous permet de faire. Сетевой маркетинг и Jeunesse позволяет нам делать. Vous savez, Вы знаете, moi, ma manière de travailler, моя манера c'est работы, déjà un peu, ce que je vous dis, c'est déjà un peu une formation. то, что я вам говорю, да, это уже немножко как обучение. Bесплатно. Moi, depuis des années, quand j'ai appris ce métier, je travaille comme ça. За вот все эти годы, да, когда я научился своей профессии, я всегда работал так. Quand je parle avec quelqu'un, Когда я говорю с кем-то, je ne présente pas les produits я не представляю продукт, pour vendre des produits. чтобы просто продать продукт. J'aime pas vendre. Я не люблю продавать. J'ai fait de la vente au début, hein, Я занимался продажами в начале, mais j'aime pas vendre. но я не люблю продавать. Qui aime vendre? А кто любит из вас продавать? Ah, je vous dirai. Один человек. Так сказать, вот один человек. Ok. En général, c'est Обычно 10% des gens. это 10% людей. Donc tu peux le faire. Так что ты можешь это делать. Ce business le permet aussi. Этот бизнес тоже тебе Mais позволяет. 90% des gens, Но 90% des gens, 90% людей on n'a pas envie de faire de la vente. не хотят заниматься продажей. Donc moi, quand je fais des rendez-vous, Так вот, когда я провожу встречи, je présente я представляю l'opportunité возможности Le бизнеса à la personne. человека. D'accord? Parce que je cherche un partenaire. Что я ищу партнера. Je cherche quelqu'un qui, comme moi, Я ищу кого-то, кто так же, как и я, a envie d'améliorer son futur. хочет улучшать свое Et будущее. quand il y a une personne comme ça, je Когда travaille avec. есть такой человек, я с ним работаю. Et mon rôle, И моя роль, ou le rôle des leaders ici, ou des personnes qui vous ont или invité. роль лидеров здесь, людей, которые вас Mais пригласили. de toute façon, on est une équipe. Hein. В любом случае, мы команда. Vous n'êtes pas seul. Hein. Вы не одни. C'est pas un business où tu es tout seul. Это не такого рода бизнес, где ты один. Indépendant, mais jamais seul. Ты независимый, но ты никогда не будешь один. D'accord? Donc mon rôle, c'est, Значит, моя роль, quand il y a une personne sérieuse, когда есть серьезный c'est человек, travailler avec, работать с ним. parler à ses invités, Говорить с его гостями, с его приглашенными, à ses ressources. с его ресурсом. Parce que la nouvelle personne, elle ne sait pas faire Потому ça. что новый человек, он не умеет это делать. Moi, je sais faire. А я умею. Donc je parle. Значит, я говорю. Je l'aide à créer son équipe, Я помогаю ему создавать его à команду. gagner son premier argent. Зарабатывать его первые Je деньги. fais la même chose avec ces gens. Я делаю то же самое с его людьми. Parce qu'elle ne sait pas faire encore Потому ça. что она еще не умеет это делать. Etc. И так далее. Et au fur et à mesure que je fais ça, И по мере того, как я это c'est comment делаю, mon prénom? как вас зовут? Юля. Au fur et à mesure que je fais ça, По мере того, как я это делаю, Юля, elle apprend, Юля учится, elle se forme. она обучается. Puis c'est des trainings К тому же есть тренинги, dans des salles,
в залах, dans des séminaires, на dans семинарах, des grands événements, на больших мероприятиях, en webinaire online, вебинары онлайн. avec ton computer de chez toi. Да, ты можешь по компьютеру просто дома Et сидеть, donc, отключиться. Julia, au fur et à mesure, Et avec Julia, les постепенно. formations plus le travail qu'on fait ensemble, Обучение плюс та работа, которую мы делаем вместе, à un moment donné, в определенный момент elle sait faire. она уже умеет это делать. 10 milliards. Ah là, elle te parle au sujet. 10 milliards. Et sans moi. Без меня. C'est la duplication. Это все дупликация. D'accord? Et au fur et à mesure, vous avez de plus en plus de partenaires Постепенно у вас будет все больше и больше партнеров, qui savent travailler. которые умеют работать. Sans que vous soyez tous les jours, vous, avec eux. И вам не придется постоянно быть с ними. D'accord? Et ça, c'est ce qui permet de ne pas avoir de limites. Это и позволяет не иметь границ. D'accord? Et une personne qui est sous vous, И человек, который под dans вами, votre équipe, в вашей команде, peut avoir plus de succès que vous. может иметь больше успеха, чем вы. Ou vous pouvez avoir plus de succès que Или вы иметь больше l'équipe успеха. sous laquelle vous êtes. Да, у вас будет успешнее бизнес, чем те люди, команда, которая над вами. D'accord? Parce que Команда, в которую вы si входите. vous travaillez mieux, Потому vous что allez если вы gagner encore работаете plus d'argent лучше, que la personne qui vous a invité. если вы работаете лучше, то вы заработаете больше денег, чем тот человек, который вас пригласил. Donc voilà, j'essaie de vous faire un peu comprendre le fonctionnement de tout ça. Я d'accord? хочу немножко дать вам понять просто, как это все функционирует. Donc la ressource est là. Так вот, ресурс в этом. Alors il faut l'outil, la plateforme. Нужен и инструмент, нужна платформа. Next. Следующий слайд. Voilà, en plus aujourd'hui, bon ça c'est ce que j'ai dit tout à l'heure, en plus Потому что aujourd'hui это tout le то, monde что est я говорил, connecté. только что сегодня в наше время все подключены друг к другу. Qui connaît ici des gens qui sont dans Кто une autre ville, une autre région de здесь Russie? среди вас знает людей, которые живут в другом городе, в другом регионе России? Ou dans d'autres pays SNG? Или в других странах СНГ? Ou en Europe? Или в Европе где-то, у кого знакомые? Ou en Asie? В Азии, у кого знакомые? Ou aux États-Unis? В США, у кого есть знакомые? Ok, bon. Mais il y a... Moi je connais pas Julia. Ну вот я Юлю не знаю. Mais мой пример, c'est vrai. Je connais pas Julia. Вот я Юлю не знаю. Julia démarre le business avec moi. Но Юля включается в бизнес со мной. Qu'est-ce qui se passe? Что произойдет? Il y a une porte qui s'ouvre. Открывается дверь. J'ai accès У меня есть доступ à des tas de gens que je connais pas, к массе людей, которых я не знаю, que Julia connaît. которых Юля знает. Et il y a des gens qui И connaissent des есть gens, qui connaissent люди, des gens, qui которые connaissent знают des gens. людей, которые знают людей, которые знают людей, которые знают Au людей. Brésil, Pardon. au Brésil, В Бразилии, en Chine, в Китае, en Argentine, в Аргентине, aux États-Unis, в en France, США, en во Italie, peu importe. Франции, Италии, неважно где. Et Jeunesse, c'est réellement И Jeunesse это un реально business international. международный Vous avez бизнес. entendu la présentation. Вы слышали в презентации. Ils sont officiellement dans plus de Они- 150 pays. Официально открыты более чем в 150 странах. Mon business avant Jeunesse, Мой бизнес в il Jeunesse était dans 4-5 до, pays. до Jeunesse был в 4-5 странах. En развивался. 3 ans avec Jeunesse, А за 3 года в je Jeunesse sais plus, j'ai Сколько du chiffre стран? d'affaires dans 80 ou 90 у pays. меня товарообороты делаются где-то в 80-90 странах. J'ai pas été dans 90 Я не pays. ездил во все 90 en 3 стран ans, d'accord? за 3 года. C'est un vrai business Это international. настоящий международный бизнес. D'accord? Officiel, légal, la technologie, la Официальные, logistique, легальные технологии, логистика, все-все. qui te permet d'avoir Который позволяет тебе des partenaires, une équipe, du иметь chiffre d'affaires, партнеров, des clients команды, товарооборот, dans клиентов 150 pays. в 150 странах. Donc tu travailles localement Так что ты работаешь локально, et tu développes globalement. развиваешься глобально. D'accord? Next. Следующий слайд. Vas-y encore. Еще. Ah ouais. Bon, ça c'est quelques exemples pour Это несколько примеров, imager ce que je partage avec vous. чтобы D'accord? проиллюстрировать то, вот, что я говорю. Parce que, les amis, Друзья, le seul moyen единственный способ pour faire beaucoup d'argent, сделать много денег, заработать много денег. est-ce que ça intéresse quelqu'un de faire beaucoup d'argent? Интересует ли здесь кого-то заработать много денег? Нет, не все, да? Думаете, думаете. Le seul moyen, Единственный способ c'est que votre это business, то, что ваш бизнес il doit должен incorporer beaucoup de gens. включать в себя много людей. C'est ça qu'il faut comprendre. Вот это надо понять. Tous les gros business Все большие où il y a бизнесы, beaucoup d'argent, где много денег, c'est parce qu'ils incorporent, ils это touchent потому что beaucoup de они gens. охватывают много людей. Et le truc à se dire, c'est, И то, что надо себе сказать, moi avec mon travail я со своей работой, et mon salaire, моей ce qui est la зарплатой, plupart des gens, hein, да, это так для многих людей,
touche combien de gens? Сколько людей охватываю я? D'accord? Et en fait, c'est un modèle différent. И на самом деле это другая модель. Tu vends ton temps contre Ты de l'argent. продаешь свое время за деньги. Et ton temps de l'heure, il vaut tant. Твое время в час стоит столько-то. Et il y a tant d'heures par jour. И столько-то часов в день. Всего Donc, есть. mange, travaille, Еще надо спать, есть, да, работать. et tu arrives à tes limites. И все, ты дошел до ограничения. Et si tu arrêtes de travailler, Если ты перестанешь работать, pas d'argent. денег не будет. Je vais être un peu plus direct, les amis. Я hein. буду немножко более прямо говорить. C'est quoi le salaire moyen? Вот какая Alors, je sais que средняя selon les зарплата? régions, ça peut être différent. Я знаю, что в зависимости от регионов это может Russie, отличаться. c'est grand. Да, Россия, она большая. Mais en gros, le salaire moyen, pas le salaire minimum, le salaire moyen, Грубо. ce que la plupart des gens en Russie gagnent plus ou moins par mois. C'est Не quoi? минимальную зарплату возьмем, а среднюю. Средняя зарплата, которую люди получают на руки вот здесь, в России. En В général. среднем у большинства людей какая C'est combien? зарплата? C'est combien? Обычно. Сколько? По статистике 15-36 тысяч. Да провели статистику про всю мире. Как 15? Нет, ну Я ведь средняя могла. статистика. C'est combien de dollars? C'est combien de dollars? В долларах сколько? 500 долларов. 500 dollars. Si c'est 30 000, Понятно. mais c'est pas tout le monde qui Mais gagne ça. disons même, ok, 500 dollars. Ладно, даже скажем 500 долларов. Est-ce qu'on vit bien avec 500 dollars? Хорошо, можно жить на 500 долларов? Ok. Vous savez, le problème du salaire Вы moyen, знаете, проблема средней зарплаты. en Russie c'est ça, В России en France вот это, во c'est Франции plus haut. вот это повыше, допустим. Vous avez vu le bordel qu'il y a toujours en France? А вы видели, какой бардак постоянно во Франции? Я француз. Но я есть такой ментalité. Ok? Lui dit, les gens ils se battent pour un modèle qui est fini. Люди борются за модель, которой пришел конец. Ça fonctionne plus. Оно больше не C'est функционирует. ailleurs que ça se passe. В другом месте надо искать. Mais en France, c'est par exemple Но во Франции, к примеру, 1200 euros par mois. вот 1200 евро в Mais месяц. en France, avec 1200 euros, Но во Франции на 1200 tu vis pas евро mieux qu'en Russie avec ты 500 не dollars. будешь жить 500 лучше, евро. чем в России на 500 долларов или 500 евро. C'est le problème de tous les pays. Это проблема всех стран. La plupart des gens gagnent le salaire moyen. Avec le salaire moyen, tu vis pas bien. Зарабатывают среднюю зарплату, среднестатистическую, а на нее хорошо жить невозможно. D'accord? Et regardez, И là où je veux en venir. посмотрите, к чему я веду. Ça veut dire que Это si значит, on reste sur la Russie, если мы останемся на России, la plupart des gens большинство людей travaillent 8 heures par jour, работают 8 часов в день, un mois, месяц, pour gagner чтобы заработать 300, 400, 500 dollars 300, 400, 500 долларов. pendant 40 ans. 40 лет подряд. Pas de possibilité de dire je vais me défoncer à fond Нет pendant 2 ans, возможности 3 ans, им сказать, 5 я ans. буду пахать, я буду очень много работать, 2-3 года, 5 лет, Pour exploser mes revenus et чтобы у меня был changer ma vie. взлет моих доходов. Я изменю Tu свою peux même жизнь. pas te dire ça. Ты даже не можешь себе этого En сказать. général, les gens, ils aiment pas ce qu'ils font. Обычно люди не любят то, что они делают. À n'importe quel moment, В любой момент. on peut te dire, même si le patron il est gentil, Да, raison, если- raison économique, Начальник у тебя хороший и все остальное, но по экономическим причинам извини, спасибо, до свидания. Катись отсюда. Ok? Tu travailles pendant 40 ans comme ça, и ты работаешь вот так 40 лет. tu arrives à la retraite Доходишь до пенсии et tu es plus pauvre qu'avant. и становишься еще беднее, чем ты был. C'est pas pour faire un tableau noir pour vous Это не motiver. для того, чтобы черную такую картину вам показать, промотивировать. C'est comme ça Это так и есть. pour la plupart des gens. Для большинства людей. Но это нормально. Это нормальные люди. Нормальная работа. Respectable travail. Да уважаемая работа. Сетевой маркетинг. Достойная Сетевой работа. маркетинг. А такой работы 40 лет, еще беднее, чем раньше, когда ты на пенсии, но это ты достойный. Что-то, il faut changer quelque chose peut-être. Да? Надо, может, что-то поменять? Voilà. Et moi, mon rôle, И моя роль c'est de chercher à faire changer ça dans сделать так, чтобы это le изменилось. regard des gens, la Да, в compréhension des gens. взгляде людей, в понимании людей. Parce que, слава Богу, quelqu'un l'a fait avec moi il y a Потому что, 26 слава ans. Богу, кто-то это сделал со мной 26 лет назад. D'accord? Donc, là, c'est quelques exemples. hein. Значит, Oh, вот тут reviens. несколько примеров. Вернись назад. Rapidos. Быстро посмотрим. Un rappeur, il fait un Ouais, hit, ça. il vend des millions de chansons Хит Il- какой-то выпускает, et il gagne Да. des millions.
продал эту песню, она стала знаменитой, заработал миллион. il en vend des millions et devient millionnaire. Продает миллионы, да, и все, и зарабатывает миллионы. Une personne qui gagne à la loterie, Человек, который выиграл в лотерею, даже это плохой пример, но принцип он то же самое, количество людей. Quelqu'un qui gagne un ou plusieurs millions à la loterie, кто-то, кто заработал 1 или несколько миллионов в лотерее. pourquoi il peut gagner ça? Почему он может это заработать? Parce qu'il y a des millions de gens Потому что есть миллионы людей, qui ont participé à la loterie. которые участвовали в лотерее. S'il y a 10 personnes qui participent à la loterie, il y a Если personne qui 10 gagne un ou человек. plusieurs millions. Да, никто не сможет заработать 1 миллион там, или несколько миллионов. Même là, Даже тут. c'est quelque chose qui touche beaucoup de gens. Это что-то, что охватывает много людей. Une femme, comment on dit, tu sais, une femme au foyer qui écrit Домохозяйка одна un пишет livre, Harry книгу Potter, о Гарри Поттере. d'accord? Elle vend des millions d'exemplaires, il y a des films, elle est devenue une des femmes les plus riches d'Angleterre et du monde. Экземпляров, да, и снимаются фильмы многосерийные. И что? Она становится женщиной самой богатой в Англии и в мире. Cristiano Ronaldo, alors, Криштиану Рональдо en 2018, c'est 102 millions de dollars. в 2018 году это 102 миллиона J'ai долларов. pas changé là. Я тут не изменил на слайде. C'est-à-dire qu'en 2018, c'est encore В plus. 2018 это еще больше. Почему Почему? он столько заработает? Parce qu'il intéresse et il divertit des Потому millions de что gens. он интересует, он развлекает миллионы людей. Ok. Et tous les exemples, je ne vais pas tous les Все citer, эти vous pouvez примеры, voir, не hein. буду все перечислять, вы видите. Facebook, Jeff Bezos. Facebook, Jeff Bezos. Jeff Bezos, c'est aujourd'hui c'est la personne la Jeff plus riche du Bezos. monde. Pardon. C'est la personne la plus riche du monde. Он Le человек самый богатый в мире на сегодняшний день. propriétaire de Amazon.com. Хозяин Amazon.com. Pourquoi? Почему? Chaque année, Каждый год plusieurs milliards de livraisons. несколько миллиардов доставок. Bon, c'est des gros exemples. Это крупные Je ne suis примеры. pas en train de vous dire vous allez devenir millionnaire, Я не говорю вам, вот вы станете миллионером. bien que c'est possible, Хотя это возможно. mais ce n'est pas mon discours. Но не об этом у меня речь. Mais je vous montre que Я вам показываю, vous aussi, vous pouvez faire Что un вы business qui vous тоже permet можете строить бизнес, de faire travailler le Такой même genre de levier, позволяет de principe pour vous, использовать et pour такого же votre рода famille, et pour votre рычаги futur. и принципы для себя, для Yes. вашей семьи, для вашего будущего. Donc voilà, la question c'est, et vous, c'est Вопрос, а вы comment vous pouvez transformer votre potentiel как вы можете en richesse превратить concrète. свой потенциал в богатство реальное? Next. Следующий. Ah, je partage un petit peu mon histoire, les amis. Немножко поделюсь своей историей. D'accord. Je suis né à Nice, Я родился в Ницце, la Côte d'Azur, на Лазурном берегу. Nice, Cannes, Ницца, Monaco. Канны, Монако. Et les gens des autres pays, И люди из других стран ils pensent que tous les gens qui vivent sur la думают, Côte что d'Azur, все люди, которые живут на Лазурном берегу, c'est bagages. все богаты. Это далеко не так. Ok. Bien sûr, il y a de la richesse. Конечно, там есть богатые. Il y a des gens du monde entier avec Потому l'argent что qui люди viennent со sur la Côte всего d'Azur. мира, богатые люди, съезжаются на Лазурный берег. Et moi, je voyais ça. И я это видел. Mais ce n'était pas moi, ma vie. Но это не было моей жизнью. Donc, pour faire court, les amis, Так вот, для того, чтобы это кратко moi, вам je сказать, suis né dans une famille Я ouvrière modeste. в рабочей, скромной семье. Ma maman, qui a 80 ans, Моя мама, которой 80 лет, d'accord, quand elle travaillait, когда она еще работала, toute sa vie active, elle всю était свою femme de активную ménage. жизнь она была просто домработницей. Elle faisait le ménage Она ходила и делала уборку chez les gens к людям домой et dans les bureaux. и в офисах. Et je me rappelle, j'étais petit, elle m'amenait avec elle quand je n'étais pas à l'école. Я помню, когда я не ходила еще в школу, был маленький, она меня брала с собой. D'accord. Et quand elle allait dans les appartements, on Когда allait нашла dans на les villages квартиры, des gens riches et qu'elle на faisait le ménage pour виллы, eux. на виллы богатых людей, и там убирала. D'accord. Mon papa, qui a 82, Мой папа, которому 82 года, lui, toute sa vie active, il он était chauffeur всю свою déménageur de meubles. активную жизнь работал шофером-грузчиком, да, при переездах людям грузил мебель, возил мебель. Moi, j'ai quitté l'école à 16 ans, Я закончил школу в 16 лет, comme l'a dit un peu Oksana tout à l'heure. да, закончил учебу в школе, как Оксана вам рассказывала. J'ai fait boucher, Я пошел учиться на мясника, ok. J'ai fait ça 2 ans et demi, j'ai compris que c'est pas ce que je veux faire. занимался этим 2,5 года, и потом понял, что я не этим хочу заниматься. Comme j'étais judoka depuis Так l'âge de как я 6 был ans, дзюдоистом еще с возраста 6 лет, et c'était une passion, это была моя страсть, увлечение, ça me plaît toujours, hein. мне это по-прежнему нравится. J'ai décidé d'en faire mon métier. Я решил превратить это в свою Et je профессию. suis devenu professeur И- diplômé d'état de judo. Стал дипломированным учителем-тренером по дзюдо. Ceinture noire, 5e dan. Черный пояс у меня, 5-й дан. Bah, c'était mon métier. Это была моя J'ai профессия. fait ça pendant plus de 10 ans. Я этим занимался более 10 лет. D'accord. J'étais à un bon niveau. Я был на хорошем уровне.
Mais mon salaire, Но моя зарплата c'était l'équivalent de 400-500 была dollars par mois. эквивалентом $400-500 в месяц. Même Даже plus de 26 ans en arrière, более 26 лет назад. en France, avec ça, c'est le En salaire France. moyen, tu vis pas bien, tu te débrouilles. Если это средняя зарплата, да, ты хорошо жить не будешь, ты будешь только выкручиваться. D'accord? Donc, Так вот, comment je pourrais как? gagner plus d'argent? Я Qu'est-ce que говорю je peux себе, faire? как я мог бы заработать больше денег? Чем заняться? Un autre prof de judo, И другой тренер по un дзюдо, ami à moi, мой друг, il m'a invité. он меня Il m'a dit, viens пригласил. voir, j'ai trouvé un Сказал, truc, пойдем, посмотришь, я нашел эту вещь, on peut gagner de l'argent. там можно заработать деньги, Dans 3 ans, on peut gagner beaucoup d'argent. через 3 года мы там сможем заработать много денег. Je dis, dis-moi, c'est quoi? Я говорю, скажи мне, что это? Non, non, viens, Нет, пойдем, tu vois une présentation. увидишь презентацию. Peut-être on vous a invité comme ça. Может быть, вас тоже так пригласили. Ok. Bon, j'ai été. Но я пошел. Bing. Vous voulez savoir le truc le plus Хотите узнать paradoxal? самую парадоксальную вещь? C'est que mon copain qui m'a démarré, Мой приятель, который меня подписал, включил, 3 mois après, через 3 месяца после этого, il a arrêté. Lui. он бросил и ушел. Il me dit, ah, Сказал, ай, ça marche pas. не работает. Il faut travailler. Работать еще надо тут. Il n'est pas envie de travailler. Он не хотел работать. Mais moi, heureusement, А я, к счастью, j'avais vu quelque chose. увидел что-то в J'ai этом. continué. И я продолжил. Si depuis 26 ans, il était resté mon sponsor, Если бы все эти 26 лет он оставался моим спонсором вышестоящим, il aurait gagné beaucoup он бы d'argent. заработал много денег. Il est toujours prof de judo. Ну, он по-прежнему тренер по дзюдо. C'est pas péjoratif ce que je dis. Hein. Я говорю это не с пренебрежением, не с презрением. Mais ok. À un moment donné, on appelle un В chat un chat. определенный Quoi. момент надо назвать все вещи своими именами. Donc bon, là, c'est un peu des photos pour que vous voyez que ce que Это je dis. фотографии просто, чтобы C'est вы pas увидели. blablabla, il y a, hein, c'est comme, Все, c'est что comme я la vidéo qui m'a introduit, c'est que vous voyez un peu говорю, c'est quoi это le все style de vie d'un networker à haut niveau. Да, то вот видео, да, которое вы тоже видели, это чтобы показать, каков стиль жизни человека, который в сетевом маркетинге на высоком уровне, так и тут. Voilà. Là, Вот. j'avais 16 ans, Тут мне 16 quand j'ai лет. reçu ma ceinture noire. Это когда я получаю черный пояс. Là, c'est les quartiers, le quartier le pire de А это Nice. квартал, тот район в Ницце, который самый худший вообще. Et сегодня это еще хуже. Жилой когда я такой там район, этажи. многоэтажки. И в наше время он еще Voilà, хуже, ouais. еще более неблагополучный, чем раньше. On voit un peu l'évolution. Тут видно уже эволюция. Je passe vite hein, sur ça. Hein. C'est Я comme ça. быстро пробегусь. C'est un kaléidoscope d'images Это калейдоскоп картинок, qui montre un peu le style de vie. который d'accord. показывает немножко стиль Les жизни. voyages, Путешествия, Dubaï, Cuba, Дубай, les Куба, Maldives, l'Afrique du Sud, Мальдивы, ЮАР, les dauphins, Disneyland, дельфины, Диснейленд, Hawaï, Гавайи, la Côte d'Azur. Лазурный берег. Ça, c'est quand on faisait des événements А это когда мы sur проводили sur le tapis события, rouge du palais des festivals de Мероприятия. cinéma de Cannes. мы проводили свои мероприятия во дворце, Каннском дворце кинофестивале на Красной дорожке. Etc. Next. И так далее. Следующий. Voilà, ça, c'est un peu ma famille. Это немножко моя семья. Et ma fille qui fait l'équitation. Mon Дочь, fils, il которая fait- занимается верховой ездой. Bon, mon fils, il fait de la boxe. А сын мой боксом занимается. Mais golf, ok, bon, voilà, etc. Гольф и так далее. Suivant. Следующий. Voilà, ça, c'est les voitures. Это машины. Bon, peut-être pour les femmes, ça vous parle Для pas trop. женщин, может, это там не особо цепляет Mais вас, nous, les garçons, но у нас, у мальчиков, quand on est petit, когда мы маленькие, on joue aux voitures. мы играем вот в машинки. У нас Quand, есть машины. quand on grandit, Когда мы растем, on veut aussi des voitures. мы тоже хотим машинки. Mais elles coûtent plus cher. Но они стоят дороже. D'accord. Donc, moi, je suis un fan de Porsche. Я поклонник фанатов. Avec ça, je vais vous donner un exemple. С les этим amis. я хочу дать вам пример. Encore une fois, Еще раз. le but, c'est pas de vous en mettre plein les yeux avec ce que moi je fais. Цель не для того, чтобы вас впечатлить, да, там всем, что я имею, что я делаю. Je sais que moi, quand j'écoutais les histoires Я des autres, знаю, когда я слушал истории других людей, ça m'inspirait. это меня Parce que je вдохновляло. me disais, je peux le faire aussi. Я d'accord. себе говорил, я тоже так могу. Я поверил от этого бизнес через историю спир других людей, qui viennent de différentes origines et qui avaient Которые réussi. D'accord. вышли из разных, да, уровней и которые тоже смогли Les amis. добиться успеха. Bon, ça c'est la même de voiture. Hein. Вот это та же машина, Cayenne, c'est la même. Кайен. Celle-là ou celle-là, Это или это, j'ai fait des calculs я посчитал. sans vous donner des chiffres exacts. Hein. Не буду вам давать точные цифры, Parce que normalement, il ne faut pas donner des chiffres exacts sur combien on gagne, blablabla. что вообще-то, да, на презентациях говорят, не надо давать точные цифры заработков, да. Cette voiture, Вот эта машина, j'ai fait un calcul. я посчитал,
Pour me la payer avec mon salaire de Для prof de того, judo à 500 $ par чтобы mois, я мог себе оплатить такую машину, купить такую машину с моей зарплатой, которая у меня была, тренера по дзюдо, $500 в месяц, c'est 17 ans de salaire. это 17 лет зарплаты. Все зарплата. Я не- Всей целиком Je зарплаты. mange pas, je paye pas le loyer. То есть je- я не буду есть, не буду платить за квартиру, не буду ничего. 17 ans. 17 лет. Donc les deux voitures, А две машины bah, c'est 35 ans. 35 лет. Comment tu peux imaginer qu'avec 500 Как $, ты tu peux можешь acheter себе ça? представить, что зарабатывая $500, ты можешь себе вот это купить? Qu'est-ce qui a rendu ça possible? Что сделало это возможным? Next. Следующий. Ok, on va laisser ça. Donc, j'ai déjà partagé avec vous comment c'est devenu possible. Я уже поделился с вами, как это стало возможным. Dans ma 4e à 5e année de network, Мой 4-5 год сетевого pas маркетинга, jeunesse, да, это не было Женес. jeunesse n'existait pas, Женес еще не существовало. mon business il a explosé. Мой бизнес, в моем бизнесе был взлет. Et je gagnais par jour И я зарабатывал в день à 6 fois mon 4, salaire 5, mensuel de 6 раз prof de больше. judo par jour. чем моя месячная зарплата тренера по дзюдо в день. D'accord? Donc je sais ce qui est possible. Так что я знаю, что возможно. Je sais d'où je viens. Я знаю, откуда я вышел. Et je sais ce que ce métier permet aux gens. Я знаю, что эта профессия дает людям, что она позволяет. Parce que si moi j'avais ça, Потому что если бы у меня было вот это, c'est-à-dire que dans mon équipe, il y a des tas de gens qui gagnaient plein d'argent. если у меня было это означает, что в моей команде было полно людей, которые зарабатывали деньги. Donc j'ai été Значит, top leader Я был топ-лидером avec les revenus que je vous ai dit. с доходами, которые я вам говорил. Puis après, je suis passé avec mon Потом, associé Eric Claire, je suis passé de С l'autre моим côté. партнером Эриком du Клером business. я перешел на другую сторону бизнеса. On est devenu vice-président de compagnie de network. Мы стали вице-президентами сетевой компании. D'accord? De deux compagnies différentes. Другой компании. Et puis après, on a créé notre compagnie, Потом мы создали нашу компанию, comme je vous l'ai dit tout à l'heure. как я вам говорил недавно, Qu'on a développé pendant 7 ans которую мы развивали 7 лет et qu'on a fermé и которую закрыли pour rejoindre Jeunesse avec nos équipes. для того, чтобы прийти в Женес с нашей C'est-à-dire que de командой. propriétaire, То есть от хозяев je suis revenu, я перешел к Дистрибьютор. уровню дистрибьютора. d'accord? Je ne travaille pas pour Jeunesse. Я не работаю на Vous ne Женес. travaillez pas pour Jeunesse. Вы не работаете на Vous Женес. travaillez avec Jeunesse. Вы работаете с Женес. C'est un partenaire, Это партнер. pas de patron. Нет начальника. Par contre, outils, plateforme, Но tout ce qu'il есть faut pour- инструменты, платформа, есть все, что надо. Pourquoi Jeunesse? Почему Женес? Vous savez, personne va dire sa compagnie c'est la meilleure. Каждый человек будет вам говорить, что его компания, она самая лучшая. C'est normal, hein, c'est le jeu. Ну, hein. нормально, таковы тут правила игры. Mais à part qu'avec Jeunesse, Но исключение такое, что Женес c'est pas du blabla, c'est les faits. – это не пустые разговоры, это факты. Pourquoi on a rejoint Jeunesse? Почему мы пришли в Женес? Alors ça prendrait tellement de temps pour vous dire tout. Это tout, столько tout, tout, времени tout. бы заняло, если бы я вам начал все перечислять, Mais- чтобы все сказать. Les aspects les plus Non, aspect- que je peux partager maintenant avec vous. Самые сильные, которые я сейчас вам дам. Jeunesse, Женес, vous l'avez peut-être vu déjà à la présentation, hein? может, вы видели вам, Ah, ben, если это vous le voyez une так, deuxième fois. увидите второй раз. Jeunesse, il y a deux choses. В Женес есть две вещи. Jeunesse a rejoint Женес le $1 milliard de chiffre d'affaires annuel, делала $1 миллиард товарооборота в год, за год, sa 6e année. на